Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. О чем вы еще не знаете, но о чем вам важно, необходимо узнать прямо сейчас, что хотят подсказать вам высшие силы, что сама Вселенная хочет вам раскрыть. Просто загадайте на себя, задайте вопрос и расслабьтесь. Нужная информация найдет вас сама. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ой-ой-ой, как же вам сейчас тяжело, как же вам больно. Смотрите, вот она, птичка, это вы. И у этой птички почти вырвали крыло. Какие-то люди, особенно один человек постарался. А здесь вот на какую-то колючку другое крыло вы накололи. А еще вот как, знаете, небо вам закрыто, да, либо вы... Но это не клетка, это, скорее всего, в каких-то ограничениях находитесь. Как-то плохо с вами люди поступили. И плюс вот какая-то ошибка у вас произошла, на которую вы другое крыло накололи. Очень тяжелое положение, очень тяжелая судьба. Очень много плохого с вами произошло за последнее время. И здесь вот как состояние очень сильной усталости, обреченности, и уже даже какое-то безверие стало стучаться в вашу дверь. Ну, то есть вы такой ад прошли, что вы уже ни во что не верите. Да? Вы не верите в перемены, вы не верите в то, что вы опять будете летать, что от вас враги отстанут, что вы сможете исцелить свою жизнь, сами сможете исцелиться, сможете чего-то там добиться, да, вот перевернуть эту черную страницу своей жизни, да, вот уже накатывает это безверие. Но это темные силы обычно так стараются людям, там прям внушают, что все, ты обречен, ничего хорошего не будет, никому не верь, ни во что не верь, там высшие силы тебя оставили, покинули. Так бывает иногда. Когда человек слаб становится, да, темные силы очень сильно активизируются. Смотрите, вот именно для вас, для измученных душ, для тех, кто принял очень много страданий в своей жизни, у кого какое-то прям крушение жизни произошло, ну, причем вы жили неплохо, а потом раз и снежный ком просто вот понесло этой лавиной вниз. Для вас идет послание о том, что, смотрите, небо раскроется, о том, что вот эта главная преграда, она уйдет. И также показывают вас не какой-то маленькой раненой птичкой, а вот, смотрите, показывают вас настоящей жар-птицей. Но птица какая-то необычная, да, вот образ жар-птицы, но почему-то вы извергаете пламя. И в этом пламени какие-то люди, ну вот как, не знаю, можно такое говорить или нет, но как будто бы поджариваются, да, в этом пламени. То есть вот зло, которое было против вас, да, либо злым людям, которые против вас действовали, вы вернете, обратку вернете 100%. То, что вас сейчас ломает, калечит, не сильнее, чем вы окажетесь сильнее. Вы как жар-птица, да, вы не маленькая птичка, вы жар-птица, вы просто этого не знаете. То есть нужно дойти до вот этой крайней точки боли, да, до крайней точки отчаяния, чтобы возродиться, чтобы перезагрузиться, чтобы раскрыть в себе все то, что было вложено при вашем рождении. Честно, так очень часто показывают людей со способностями, с талантами, с даром. Смотрите, кто-то из вас прирожденный маг-эзотерик, а кто-то из вас человек с большим талантом. Опять же, таланты бывают разные, способности тоже бывают разные. То есть, пройдя через эту боль, дойдя до точки вот максимальной боли, невозврата, вот идет возрождение. Еще я вижу, что вы очень сильный человек, но в силу тех обстоятельств, которые сыпались на вас, как, не знаю, как град,
как с такого черного рога изобилия, да, негативного, вы про это забыли, либо вы устали бороться, вы в себя не верите, вы себя считаете маленькой птичкой, раненой птичкой. На самом деле вы жар-птица. И жар-птица возродится, высоко взлетит, и еще и в пламени каких-то людей поджарит. Это, кстати, не один человек. Прям в какие-то эти угольки превращаются эти люди. Может, это какой-то мощный откат, а может, то, что вы не сломались и не погибли, это станет именно как для этих негативщиков, для этих врагов, это станет просто вот разрывом сердечка. Потому что они так много усилий приложили на то, чтобы вас погубить, а тут вы раз, и мало того, что ничего плохого не произошло, так вы еще и преобразились, еще и сильнее стали, и красивее. Конечно, это разобьет им сердца, как в огне побывают. То, что вам тяжело, такой путь трансформации, такой путь перезагрузки. Легко ничего нигде не дается. Легко это, считайте, что даже ничего не почувствуете. А вам нужно прочувствовать. Чтобы оценить большую радость, нужно пройти через боль. Мне вот идет, что именно сейчас вы как раз-таки в финальной стадии вашей перезагрузки, вашей трансформации. И буквально сейчас вы перерождаетесь, да, вы перезагружаетесь, перерождаетесь, и из маленькой серой птички превращаетесь в настоящую жар-птицу. Возможно, вот те, кто хотел вас погубить, возможно, они понимали, что вы жар-птица и хотели этого не допустить. Но так это не работает. Все их зло к ним же и вернется. И вот почему-то мне еще идет, что от вас на них огонь пойдет. Именно от вас. Дальше, мои хорошие, вам важно узнать о том, что есть человек, который очень сильно боится вас потерять, очень сильно вами дорожит. Либо человеку вот-вот открылось, да, что вы единственный, главный человек для него, для нее, и что вот человек не может вас потерять, и нужно как-то действовать, и нужно что-то делать, предпринимать. Я так понимаю, что этот человек скоро появится и будет вам это все говорить, что вот я не могу тебя потерять, я не могу тебя отпустить. Возможно, это кто-то бывший, да, бывшая на пороге. Человек действительно все это осознал, все это прочувствовал. Это не пустые слова, это не пустые обещания, это не пыль в глаза. Если вы дадите шанс этому человеку, то вы не пожалеете. По крайней мере, так и показывают высшие силы. Вы не пожалеете. Во-первых, этот человек наденет на вас корону. Во-вторых, этот человек посадит вас на престол. В-третьих, этот человек будет делать все для того, чтобы вы чувствовали себя вот королевской особой, да, коронованной особой. Будет помнить вашу доброту и будет ценить ваш широкий жест и то, что вы настолько милосердны, что дали второй шанс, а может даже уже не второй. И еще, мои хорошие, вы можете быть счастливы с другим человеком, но того другого человека очень долго ждать придется. И, возможно, то счастье, которое вы себе в голове рисуете, оно слишком такое, знаете, наивное, да? Потому что нет идеальных людей. У каждого человека есть свои какие-то условности, особенности, скажем так, негативные черты характера. Идеальных людей не существует, к сожалению. И, скажем так, с чем-то можно мириться, а с чем-то мириться нельзя. Идеала не существует. Не знаю, может, вы уверены, что есть какой-то идеальный человек, и вам нужно его дождаться. На самом деле идеальных не существует. Подумайте об этом. И я не идеальна, и вы не идеальны. Нет такого, чтобы человек был идеальным. Нет. Святые были идеальны, но их уже нет среди нас, к сожалению. Они все на небо вознеслись. А мы обычные простые люди со своими плюсами и со своими минусами. Вот об этом вы должны думать и знать. И еще в сердечных делах вам не нужно слушать советчиков, да, которые говорят: я точно знаю, не надо, либо я точно знаю, надо. Да? Таких людей не слушайте. Всегда спрашивайте себя самого. Вот что ваше сердечко вам подскажет. Дальше. По поводу какой-то проблемы, страшной проблемы, проблема, с которой вы столкнулись, но ничего с ней поделать не можете. Здесь показывают, что эта проблема начнет решаться где-то к концу года.
причем там какие-то будут обстоятельства новые, и еще какое-то событие триггерное произойдет, благодаря которому проблема действительно для вас начнет решаться. И если у вас прям есть такая возможность, либо желание появится подождать, лучше подождать. Если вы душа неспокойная, если вы человек такой аккуратный, чтобы у вас все было там четко по полочкам, педантичный, и вы не можете позволить себе, ну, скажем так, скипнуть какую-то проблему, то все равно решаться начнется к концу года. То есть у вас будет как дополнительная суета, дополнительные вот эти мысли, тревоги, трата времени, а ничего не сдвинется с мертвой точки. Да? В ближайшие там, несколько месяцев ничего не сдвинется. А вот именно к концу года там такие тенденции, там такие перспективы, там даже, возможно, и делать ничего не надо. Просто нужно будет наблюдать и в нужный момент, там, не знаю, пойти документы подписать, либо получить что-то. Вот, показывают именно так. Конечно, жить в неопределенности — это очень тяжело. Не все могут, да, не у всех так психика устроена, что вы можете на что-то махнуть рукой. Но если сможете, вы можете высвободить огромное количество времени на что-то более насущное, нужное и важное. И опять же, не загружаться, не загоняться по поводу того, что вы ничего не можете предпринять. Все решится, все случится. Стрелочка, которая под землей, резко вверх как будто бы взлетает. То есть кажется, что все там засыпано, захоронено, да, на самом деле взлетит вверх. Триггер. Здесь какая-то ситуация как триггер. Вот оно произойдет, и после этого все решится. И очень быстро решится, мне идет. Так, что-то вы контролируете, но сами этого не понимаете. Либо все зависит только лишь от вас, все ключи в ваших руках, но вы этого не видите. Либо вас убеждают, что это не так. Кто-то очень, наверное, заинтересован, чтобы вы не понимали свои ценности, не осознавали свои ценности, чтобы вы не зазнавались, не загордились, и чтобы вы там, ну не знаю, как там, вели себя потише, наверное. Кто-то в этом заинтересован. Человек, который очень завидует вам и очень ревнует к вам. Не так идет. Если вы мужчина, то это мужчина. Если вы женщина, то это женщина. Человек с вами одного пола. Этот человек даже специально может принижать ваше достоинство, даже каких-то людей подговаривать, чтобы люди там вас обманывали, грубо говоря. То есть я вижу, что все зависит от вас, все ключи у вас, но вас конкретно убеждают, что вы никто и звать вас никак. И что вы тут ничего не решаете, и вы тут прям пустое место. Время покажет, кто пустое место, а кто у руля стоит. Мне идет, что вы у руля. И все почему-то вот ключи в ваших руках. И еще идет, что только вы можете этими ключами открывать двери. Даже если к другому человеку попадет такой ключ, человек не сможет, ума не хватит, да, чтобы дверь открыть. А у вас все есть. Дальше показывают дверь. И дверь такая достаточно массивная, красивая, резная, массивная, такая богатая, дорогая. А за этой дверью ничего нет. Там тупик. Тупик, понимаете? И вот какая-то замануха, либо какая-то реклама, что все вот хотят в эту дверь войти, но то, что там тупик, люди не знают. Там то ли деньги какие-то собирают за то, чтобы подвести к этой двери, то ли, не знаю, какие-то условия есть, да, которые нужно там подписать, либо на них согласиться нужно. Знаете, это обманка, причем обманка такая вот прям жестокая, жесткая обманка. Люди, как наивные дети, да, за этой блестящей оберткой конфеты там готовы там все отдать. А вас вот как будто бы что-то останавливает, да? Вы, возможно, хотите разобраться, собрать информацию. Но вот вы не спешите. Другие люди очень спешат, вы не спешите. И вы правильно делаете. За большой красивой дверью тупик, там ничего нет. Там просто стена. Люди зайдут и упрутся в стену. И также, возможно, это какой-то развод на деньги. Люди заплатят, а по итогу у разбитого корыта и останутся. Очень похоже на какую-то финансовую пирамиду, если честно. По крайней мере, они так работают. Они там берут эти деньги в кредит, потом типа привлекают первых вкладчиков. Первые вкладчики получают свои дивиденды с этих кредитных денег, приводят своих знакомых.
потом знакомые получают тоже типа дивиденды с кредитных денег. И вроде как цепочка работает, но на самом деле ничего там не работает. Да? Деньги собираются именно с новых людей. Ну, ваша интуиция, скорее всего, вам подсказывает, что там что-то не так, но тем не менее, да, вот этот ажиотаж, он, ну, прям давит вам на нервную систему. Смотрите, вот все, что подается красиво, дорого, богато, оно все пустое, это пустышки, и ничего там нет, там тупик, там просто стена. Люди заплатят деньги, а с воздухом останутся, потеряют свои кровные. Какая-то афера. Дальше показывают человека. Человек, вам кажется, что этот человек к вам как-то холодно относится. А я вам скажу так, что у человека просто такой характер. Да? Не все белые и пушистые, не все умеют проявлять доброту, ласку, не все будут компанейскими, дружелюбными. Да? Есть люди закрытые. Это не значит, что человек плохой. И еще я вижу, что этот человек очень серьезный. И этот человек, ну даже, наверное, со своими родными людьми тоже так себя ведет, да. Ну вот такой характер, да. Такой у человека образ жизни, там, образ поведения. Не судите человека за его внешние проявления. Я вижу, что этот человек вот в какой-то ситуации очень ярко себя проявит. И этот человек ближе всех к вам станет. То есть, возможно, по характеру человек такой и есть, но когда человек видит, что кому-то нужна помощь, либо кто-то в беде, этот человек всегда ну вот, в первых рядах помощников, либо единственный, кто первый бежит помогать. Вот. Оцените этого человека позже, когда этот человек по-настоящему проявится. А сейчас, ну да, общайтесь, как общались, не надо ссориться, не надо там как-то отстраняться. Это нехорошо, это очень нехорошо. Дальше. Здесь вот какого-то мужчину шантажирует, женщина шантажирует. Причем мужчина так и почему-то верит, что уже таких ошибок наделал, а дальше будет больше. Да, там шантаж. Женщина его именно шантажом как-то к себе привязывает, либо как в рабство взяла. А мужчина, так видно, сильно испугался, растерялся, что вот он не знает, как выбраться, и он прям верит всему. Если вы не понимаете, почему мужчина так поменялся, почему мужчина так себя ведет, ну, его кто-то шантажирует. Опять же, может шантажировать и родной человек на самом-то деле. Ну, шантаж тоже разный бывает. Да? У кого-то деньги выпрашивают, а у кого-то шантажируют, что вот ты меня не любишь, да, или я там что-то сделаю, да, нехорошее. Такое тоже может быть. Мужчина очень запутался, помощь нужна. Здесь такой четкий, откровенный разговор. Его действительно сможет разговорить. Мужчина может даже расплакаться и рассказать вот все, что его мучит. И еще показано, что вы можете помочь. У кого-то вот такая ситуация любовного треугольника. Может, мужчина один раз там оступился, ошибся, либо девица там могла подпоить, могла там буквально охоту на него устроить, и там, может, и ничего и не было, а она его шантажирует какими-то фотографиями или еще чем-то. И также, например, там, не знаю, какая-то бывшая может шантажировать, что вот все, детей не увидишь, я им фамилию поменяю, скажу, что ты там такой-сякой, рассекой, они тебя проклинать будут, да. А мужчина любит своих детей. А может, это какая-то родственница, которая говорит, что вот не будешь рядом, не будешь помогать, я там сама себя приговорю, да, это будет на твоей совести, ты там родного человека погубил, да. Прям жалко этого мужчину становится на самом деле, и из-за этого мужчина в такие ошибки вляпывается, буквально в них уже, ну, по пояс застрял. А дальше может быть больше, если этому мужчине не помочь. Кстати, по мужчине видно, что ему очень плохо, потому что он уже вообще перестал улыбаться. Он ходит как в воду опущенный, и глаза невероятно болезненные, грустные глаза. Столько боли в этих глазах, что аж страшно становится. Разговор, вот именно такой, знаете, теплый, добрый разговор все может переломить и изменить. И вы можете помочь этому человеку. Тем более, если это ваш человек, да, родной вам человек, любимый вами человек. Все можно решить. Просто он запутался, испугался и запутался. Тут шантаж какой-то. Угрозы, шантаж. Дальше. Бумеранг показывают. Но бумеранг какой-то странный. Он как будто бы...
А я уже такое видела. И это не тот бумеранг, который наказывает. Этот бумеранг — это бумеранг добра. Он на вашей стороне, и он не с острыми углами, а прям такой максимально как скобочка, закругленный. И еще на этом бумеранге какая-то монета лежит. Монета, причем крупная монета. Бумеранг добра принесет вам деньги. Не могу сказать, за что, почему и от чего, но деньги придут, какие-то неожиданные деньги, горячие деньги, деньги, на которые не рассчитываете, не ждете, но вот как придет, мне идет, придет. Еще как-то птицы здесь замешаны. Птицы — это письма, звонки, информация, электронные письма тоже могут быть. Да? Вот мне идет так. Птицы. Ждите бумеранг добра. Он небольшой, но он большую монету на себе несет. Дальше, мои хорошие, вот здесь какие-то ножи, но они тупые, и они, как, знаете, вот выбросили их, да? Они затупились и их выбросили. Во-первых, это может говорить о том, что кто-то очень сильно жалеет о своих словах. Да? Вот кто-то мог там гадости наговорить, там, либо пожелания какие-то сделать. Теперь человек об этом очень сильно жалеет. Человек, может, даже, как, знаете, сгоряча наговорил и тут же и забыл, да? Вот. А вы об этих ножах помните. И еще у кого-то отыграется, что кто-то передумал с вами конфликтовать. Вот в прямом смысле слова. Сначала человек хотел, считал, что сможет, но потом как-то резко передумал. И ножи у него не такие острые. И вообще он их как-то вот сбросил с рук, и все. И дальше пошел. Если кто-то что-то говорил, угрожал, либо предупреждал, знаете, что этот человек уже давным-давно передумал. И может даже забыл уже и не вспоминает. Либо в состоянии аффекта был. Набузил, и все уже прошло, да, и человек уже совершенно на другой волне. Ну, либо человек наговорил и теперь очень сильно жалеет о том, что было сказано. А эти слова прям конкретно въелись, ну, как в сердце к вам, да, и сделали вам больно. Смотрите, человек говорил, опять же, как я сказала, в состоянии аффекта, да, не ведал, что творил. Либо от переизбытка эмоций, от накала страстей человека просто понесло, и человек просто, знаете, как в бреду находился. Да, вот почему-то мне такое идет. Может быть, человек в следующую встречу сам подойдет и скажет, что извини, я там набузил, я вообще такого в виду не имел, там действительно там бес попутал. А может быть, вы в следующий раз человека увидите, а человек будет максимально добродушен к вам, да, либо дружелюбен к вам. Вот, ничему не удивляйтесь, это нормально, да, потому что человек действительно и передумал, и пожалел, и все это было какое-то помутнение. Ну, с кем не бывает. А может, вообще человек был в состоянии измененного сознания, там, перебрал немножко с алкоголем, и уже вообще не помнит, что где кому говорил, и что там было вообще, что происходило. А вам до сих пор как будто бы вот либо больно, либо страшно, но ножи тупые, они на земле лежат, да? Ничего не будет. Это все как прошедшее. Нужно поскорее забыть и отпустить, и не вспоминать. Это очень важно. И еще ближе к венцу показывают, что вы, несмотря на то, что какие-то сильные ветра дуют и вот прям вас раскачивают, но вы все равно крепко стоите на ногах. А ваши ноги, они очень крепкие, и они прям имеют сцепление с землей. Поэтому какие бы ветра ни дули, вы все равно выстоите. Может, вам страшно, может, вы очень переживаете, что вот такие порывы ветра, что меня сейчас снесет, либо там еще что-то произойдет. Но на самом деле нет, вы очень крепко стоите на ногах, и вас невозможно сбить с ног. Ноги у вас очень сильные, очень сильнее, чем вы можете сами про себя подумать. И вы выстоите любые ветра. И опять же, ветра — это не навсегда. Да? Подуло сегодня, подуло вчера, подует завтра. Но потом так вечно продолжаться не будет. Да, ноги у вас действительно сильные, и вы точно выстоите. Вы должны это про себя знать. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.